святитесь от чистых своих небесных даров, сподобил Иси, молодых и целюбча, на храни умер и жив воскресе, и дарова бы нам страшное сияние животворящее таинство, в благодеяние освящения души телес наших, дождуйте с ним и небо исцеления души жизни тела, возгнание всякого сопротивного, просвещение очей сердца моего, мир душевных моих сил, веру непосредственно, Боге лицемерно, во исполнение премудрости, в соблюдении заповедей Твоих, приложение божественное Твоя благодати, Твоего царствия преисполнения, да во святении Твоей от теми сохраняю, Твою благодать поминаю всегда. И к тому тебе живу, на тебе нашему владыце, благодетелю, и так и сегодня тебя и шеда надежды живодовечного, то есть насущный достигнут покоя, держи празднующий глаз непрестанный, бесконечная слада, взвешивая твоего лица народу неизреченную, ты поиси истинное желание и неизреченное веселье, любящих тебя, Христе Боже наш, и тебя поест вся тварь во веки, владыка Христе Боже, царю веков и целителю всех, благодарю тебя всех, я же не иси подал благики, а причащение, причистые, жетворящих твои таинств. Молю во тебя, блажен человека, любче, сохрани меня под кровом твоим, и все не крылу твоим, и даром нечистую совестью. Даже до последнего моего издыхания достойно причащать из святынь твоих, по оставлению грехов на жизнь вечную. Ты бы исти, хлеб животный, источник святыни, подать благих, и тебе слово ссылается отцем и святым духом, ныне Христа и благих, и веков аминь. Дабы пища мне плоть твою, волю огненцы, я поля недостойные, да не опалишь меня, садитель мой. Пати же продева утро, моя гасятся слабого утрого сердца, уходи терния всех моих прегрешений, душу очисти, осветив помышления, составлю твердись, как ты в купе. Чувств просиди про свою материцу, всего не оскорбости страху твоему. Христа покры, соблюди же, сохрани меня по всякое дело и слово душевенного. Очистия мы и украсти меня, удобри разуми, просвети меня. Покажи мне твое селение единого духа и там усиление греха. Да яко твоего дома входу причащения, яко огня не обижу, вся злодей, всяко страсть. Молитвенники тебе приношу, как святые, и на начале же бесплотные. Пусть твоего премудрые апостолы, к ним же твою несветную чистую матерь. Их же мольбы благоутробней, прими, Христе, мой сын, света садила твоего служителя. Ты воисти освящение един нашей блажей души светлость и тебя слепоподобная ко Богу владыца, славу все рассылая на всякий. Тело Твое святое, Господи Иисусе Христе Боже наш, да будет ним живот вечный, круто и честное восстановление грехов. Будешь же мир, благодарение всем, радость, здравие, веселье, страшное же второе пришествие Твое, с подобием грешного, стать одесной славы Твоя, молитвами причистая Твоей Матери и всех святых. Пресвятая Владычица Богородица, в свете потомоченная моя души, надежда, покрови, прибежище, утешение, радование мое. Благодарю тебя, яко сподобила меня и неси недостойного причастника быть и причистого тела и честные крови Сына Твоего. Родшая истинный свет, просвети мое умное очи сердца, я же источник бессмертия, родшая, оживотворимая мышленного грехов. Я же милость Твоего Бога, любовь благоутробная Мати, погибай мне, дашь мне умиление, сокрушение в сердце мое. И смирение мыслей моих, и воззвание пленения помышлений моих, и сподобие меня до последнего издыхания, неосужденно принимать и причистых тайн освящения, во исцеление души же и тела, и подашь мне слезы покаяния и исповедания, да еже петь и славить тебя во все дни живота моего, яко благословенный и препрославленный, и с него веки аминь. Ныне отпущаешь раба твоего, владыка, по глаголу твоему с миром, яко видеста очи мои спасение Твое, еже и сюда бывал предицем всех людей, светло откровение языков и славы людей Твоих Израиля. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков аминь. И Святая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше. Святые посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков аминь. Отче наш, иже и си на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли, хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим. И не веди нас в свои искушения, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство, сила и слава, Царь Сына.
Аминь. Уста их, якоже светлость огня воссиявши, благодать вселенную просвети. Не сребролюбие мира и сокровища снеска, высоту нам смиренно мудрее показа. Но Твоими слави сын, наказуя очи, а не за того исти моли слова Христа Бога, спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, от небес приял еси божественную благодать, и Твоими устами все учишь, и поклоняйтесь в Троице единому Богу. Иоанне Златоусте, все блажения преподобнее, достойно хвалим Тя, Исибо наставник, яко божественное являя, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Предстательство христиан, непостыдное ходатайство ко Творцу непреложное, не презри грешных молений глаз, но предваре, яко благая на помощь нас верно зовущих Ти, ускори на молитву и почисти на умоление, предстательствующий присно Богородице, чтущих Тя. Господи помилуй, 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 Господи помилуй.